Это супер быстрый и действенный рецепт от кашля, от любого, от мокрого, от сухого, от самого застарелого. Рецепт: 0,5 воды, 3 лавровых листика, небольшой корень имбиря. Накрываем крышкой и варим 5 минут. После еще держим 10 минут. Чудо-чай готов. Процеживаем, остужаем, добавляем 1 чайную ложку меда, 1 чайную ложку лимонного сока. Пить 2-3 раза в день.